В связи с погодными условиями проведение субботника, запланированного 15 декабря, откладывается. Дата проведения будет сообщена дополнительно. 23 декабря начинаются занятия по изучению новогреческого языка в центре родного языка, созданного Федерацией Греков Крыма на базе среднеобразовательной школы номер 7. Встречи с преподавателями и формирование возрастных групп состоится 23 декабря в 11.00 в седьмой школе. Справки по телефону 066-237-4259. Калис Кирийский Крис Асхирита эту программу, Тесники синтаксис Салифтерия и ему Мария Пападаполос. Добрый вечер, уважаемые телезрители, в эфире государственного канала Крым, программа греческой редакции Свобода и с вами я ее ведущая Мария Пападаполос. Сегодня у нас в программе. Состоялось заседание постоянной комиссии Верховной Рады Автономной Республики Крым по межнациональным отношениям и проблемам депортированных граждан, на котором были рассмотрены вопросы – сохранение крымско-татарского языка, проведение мероприятий на Чуфуткале, утверждение плана мероприятий, посвященных памяти жертв депортации из Крыма в 1944 году. Жители поселка Акрополь с Симферопольского района просят власти обратить внимание на их проблемы и помочь в их решении. Крымский этнографический музей с 19 декабря торжественно откроет выставку и детский конкурс рисунка и рождественских елочных игрушек от святителя Николая к крещению Господню. Выставка продлится до 19 января. Лучшие рисунки и игрушки будут отобраны в специальной комиссией фонды музея. На заседании постоянной комиссии Верховной Рады по межнациональным отношениям и проблемам депортированных граждан рассматривались вопросы, которые очень важны для нашего полиэтничного сообщества. 26 ноября состоялось очередное заседание постоянной комиссии Верховного Совета Автономной Республики Крым по межнациональным отношениям и проблемам депортированных граждан. В ходе обсуждения представленного Министерством образования и науки, молодежи и спорта Автономной Республики Крым проекта плана мероприятий по сохранению и развитию крымско-татарской культуры и языка депутаты акцентировали, что к этой проблеме следует подходить комплексно, принимая во внимание необходимость сохранения и развития культур Караимов и Крымчаков, греков и других народов, проживающих в Крыму. Особую роль играют в этом местные органы самоуправления, которые зачастую не придают этому вопросу тщательного внимания. В некоторых случаях не только не способствуют решению этих проблем, но и вмешиваются во внутренние дела народов, что противоречит законам Украины. Вопрос в отношении статарского народа – это справедливо и очень правильно. Но давайте мы будем рассматривать все это вместе. Если исчезновение языка будет зависеть от денег, я считаю, что не это главная цель – деньги для того, чтобы исчез язык. Мы даже были в депортации, однако же мы свой язык не забыли. Мы его помним и знаем хорошо, и передавали с поколения в поколение. Самое главное сегодня нужно – поддержка власти. И поддержка власти не сверху, а снизу. Каждый райсовет, сельсоветы, если они будут обращать внимание на эти народы, на их культуру, на их быть, а не убивать его. Я не хочу на сегодняшний день развить буквально лишь то, что у нас произошло в течение месяца. Я вижу сегодня некоторые власти на местах на корню убивают инициативу. Акценты, расставленные депутатом Верховного Совета Автономной Республики Крым, лидером греческого народа Сумульди Николаем Георгиевичем, обоснованы, а также подтверждены многочисленными письменными обращениями громад. Яркими примерами того стали обращения граждан Украины Белогорского и Кировского района, в которых процветает ксенофобия и поощряется вмешательство во внутренние дела органами местного самоуправления и другими структурами власти. А многочисленные письменные обращения народа проигнорированы. Например, в Кировском районе на межрегиональном съезде народа был рассмотрен случай ксенофобии, а именно председатель греческого общества, директор школы ВВК номер 3 Калайниди Раиса Федоровна, не имеющая никакого отношения к народу, так как греческая фамилия исключительно по мужу, заявила, что она ненавидит греков, а ее ставленница Галимова, что на работу преподавателей греческой национальности она брать не будет и пускать в школу также греков не будут. Заметим, в школу, которая создала Федерация греков Крыма. Многочисленные обращения народа к руководству райгосадминистрации района, в Министерство образования и науки АРК, в профильную постоянную комиссию были проигнорированы. На межрегиональном съезде от народа была выдвинута кандидатура на должность директора школы. На что власти популярно объяснили, в школу будет назначен человек любой национальности, но не грек по происхождению. Попытки ксенофобии и преследования по национальному признаку были одобрены бездействием власти, а в некоторых случаях прямым вмешательством власти во внутренние дела народа и тем самым поощрены. Получается, что происходит прямое нарушение законов Украины, а народ должен мириться с происходящим. Так что я обращаюсь ко всем руководителям. Быть более толерантны к народу, уважать их они считают, что они на сегодняшний день, если они пришли и находятся у власти, значит им все дозволено, они могут топтать народ. Вот где самые главные причины сегодня. Следующей позицией в заседании был рассмотрен вопрос об утверждении проекта решения по мероприятиям, приуроченных к 70-летию депортации из Крыма. Проект решения предусматривает проведение траурных мероприятий. Кроме того, в проект внесен вопрос о создании музея, посвященного депортации народов из Крыма и об установлении памятника жертвам депортации. Проведен конкурс, определен проект «Победитель», но пока не определено место для мемориала. Проектом также предусмотрено принять обращение к президенту Украины по вопросу установления в Украине Дня памяти жертв депортации. Напомним, что по решению Совета правления Федерации греков Крыма День памяти жертв депортации 1944 -го года проводится в выходной день последнюю субботу июня в связи с учетом мнения большинства представителей греков, которые хотят присутствовать на траурных мероприятиях, но из-за того, что 24 июня попадает на рабочие дни, сделать это не могут. Я думаю, что создание подобного музея, в котором мы смогли бы иметь постоянную экспозицию, которая напоминала об общественности и позволила не забыть о трагической эпохе, которую пережили депортированные народы и этносы Крыма. Экспозиция может содержать картины, записи очевидцев, переживших депортацию, которые, я знаю, сегодня еще остались в некоторых семьях, некоторые архивные документы, фотографии, книги. Экспозиция может постоянно расширяться. Я думаю, эта идея неплохая, но она требует изучения, и поэтому проектом решения предполагаю поручить Министерству культуры Автономной Республики Крым как отраслевому органу изучить эту ситуацию и доложиться, после чего мы уже сможем с вами, коллеги, принять по этому поводу свое окончательное решение. Последним рассматривался вопрос, внесенный в разное, перенос высоковольтной линии электропередач, проходящей над жилыми домами поселка Акрополис. Было внесено предложение рассмотреть данный вопрос на следующем заседании комиссии, но депутат Верховного Совета Автономной Республики Крым Сумулиди Николай Георгиевич настоял, чтобы вопрос был рассмотрен немедленно, так как этого ждут жители поселка уже 4 месяца. На заседании комиссии, как мы уже говорили в сюжете, был вопрос рассмотрен и о поселке Акрополис. Сегодня в студии у нас гости. Это Пеледов Василий Васильевич, председатель греческой общины Симферопольского района, и Петров Дмитрий Владимирович, Владимирович. А, насколько важен тот вопрос, который рассматривался на заседании Постоянной комиссии, и чья инициатива была, Василий Васильевич? Этот вопрос ставился не, не сегодня, не вчера. Вопрос возник с самого начала постройки нашего э, села. На протяжении 20 лет это точно вопрос поднимался и поднимался на всех уровнях. Это говорит о том, что вот лежат здесь письма, отписки. И все-таки вопрос попал на заседание в правительство. Эта инициатива была живущих и мучающихся в нашем селе граждан, которые непрерывно выживают, можно так сказать, в нашем сообществе. В нашем поселке проживают разные люди разных национальностей. И среди нас есть и поэты, и учителя, и пенсионеры, и врачи, и те, кто хочет жить нормальной жизнью, ходить по нормальным дорогам, не иметь проблем, которые возникли не по вине нас, жителей. Проблем очень много. Поэтому вопрос тяжелый, большой. И вот вынуждены люди были обратиться всем поселкам. Это говорит коллективное письмо, которое было послано во все инстанции. Ну и, естественно, получены ответы, не удовлетворяющие на сегодняшний день население. Василий Васильевич, я знаю о том, что, да, действительно были отправлены обращения во все инстанции, но вопрос долго не выносился на заседание постоянной комиссии. И на этом заседании постоянной комиссии его также хотели снять с рассмотрения. Да, это действительно так. Это правда, Мария. Когда нас пригласили на постоянную комиссию, я собрал членов своей комиссии местной. Мы прибыли в полном составе. Мне так показалось, что он не важен никому был, чтобы решать его именно на этой сессии, хотя вопрос был наш. Мы долго ждали этого. Благодаря нашего председателя Федерации греков Крыма Николая Георгиевича он все-таки был поднят. Спасибо большое тем, кто поддержал этот вопрос. Это я как говорил, это Николай Георгиевич, иначе вопроса бы не стало на этом и он заседании, и он бы не рассматривался. Жители ждут этого ответа и имеют на это право. Мы не выходим на акции протеста, все мы в рамке закона хотим решить этот вопрос, чтобы он был услышан э, правительством. И если правительство считает, что народ это и есть закон пусть он его выполняет. Когда народ плачет, крик души, его надо слышать. Слышать вовремя, опережать события, которые могут произойти. И в конце концов прислушаться и начать решать этот вопрос. Дмитрий Владимирович, ну, сейчас немножко подробнее о тех вопросах, о тех проблемах, которые стоят перед громадой. Что волнует на сегодняшний день людей? Перед громадой сейчас как бы поднят основной вопрос, это перенос линии, линии электропередач, которая проходит по середине поселка. Uh -huh. вот. И как бы основным вопросом является то, что данные участки, над которыми проходит линия, официально выделены. На что имеются документы, то есть решение о выделении земли, официальные госакты, все. То на это этом был сделан акцент. акцент на комиссии, потому что Именно был так. задан вопрос, на каком основании были да, построены да. дома под этой линией электропередачи. Абсолютно верно, что эта земля не является самозахватом, что это абсолютно легально выделенные участки, правильно оформленные в соответствии с законодательством. Выделяя данную землю, не мог не подразумеваться вопрос о переносе данной линии, угу. так как данная линия имеет охранную зону это 30 метров. Соответственно, треть поселка находится под данной линией. Это более порядка 20 участков. Mm -hmm. Вот. И, соответственно, поселок молодой. Молодые семьи, рождаются дети. Что такое? Как да, влияет электричество? вот, нахождение этой линии на здоровье людей? Несомненно, уже есть обращение в лечебные учреждения. Есть люди, которые уже пострадали. Онкология – это на сегодняшний день очень большая проблема. Выделялись эти участки, мы первые являлись ее жителями. Мы все видели, как происходило на наших глазах. Нам сказали, три опоры, которые грозой стоят над участками нашими, над поселком, они будут перенесены в обязательном порядке. Я больше скажу, это касается всего поселка. Почему? Потому что внутри этих линий 35 тысяч киловатт проходят, а внутри этих поселков находятся местные линии, которые расположены под этими проводами. Вы представляете, что может быть? Всего можно ожидать. Не дай бог какой-то случай, обрыв провода или там подобное, он заденет весь поселок. Предотвратите, пожалуйста, катастрофу будущую. Есть еще последствия, которые мешают в оформлении документов на дома. Абсолютно. Верно. Что еще а, в связи с этим, вот эти последствия, какие они? Пожалуйста, Дмитрий Владимирович. Абсолютно правильно сказали, Мария. То есть люди не имеют возможности оформления то есть построенных зданий, сооружений на данных участках. Угу. И становится непонятным вопрос, почему человек, имея госакт на землю для строительства дома, не имеет права его оформить. То есть получается. Все в законном порядке. Да, нонсенс. Люди не могут никаких производить действий, как граждане. Вы знаете, приходят. Ущемляются люди... их права. Абсолютно а, верно. А, обязательно это нужно выразить и сказать. Вы совершенно правильно говорите. Ко мне обращаются граждане. Вот, э, пришла недавно моя бли, ближайшая соседка, которая страдает от той же линии. И она ходит уже. С 95 -го года она ходит, чтобы оформить свой дом, свое законное жилье, и ее футболят, так можно сказать, футболят от кабинета в кабинет. Сносите свой дом. На каком основании, интересно, они хотят сносить дом? Вот здесь искра идет такая, понимаете, они травят народ. Какие проблемы есть еще в поселке, пожалуйста? Ну, это как обычно, то есть инфраструктура. Это касается дорог освещения, то есть uh -huh. чтобы люди, несмотря на погоду, могли соответственно добраться к своим домам. Ну, в первую очередь, это касается детей и пожилых людей. Что было рекомендовано вам на комиссии? Какие действия после того объема тщательного исследования этой проблемы? Что нужно сделать? подавать в суд или все-таки найти точки соприкосновения, и Крым энерго пойдет навстречу, и э, власть пойдет навстречу, и найдут средства для того, чтобы решить эту проблему, что будет делаться? Вы знаете, здесь все виноваты, mm -hmm. здесь виноваты все, и искать крайне мы будем долго и упорно. Мне кажется, надо выполнить обещание то, и найти тот механизм, который решит этот вопрос. Когда нам обещали эти опоры убрать, это не просто так, что люди пошли и построились. Пожалуйста, не надо нас посылать в суды, угу. потому что мы ни в чем здесь не виноваты, а правительство должно найти точки соприкосновения, собраться и решить этот вопрос. Василь Васильевич правильно сказал, что не сегодня эта проблема возникла, а еще тогда, когда выделялись участки, и на протяжении этого всего времени хочу подчеркнуть, что громада вела переписку с официальными да. органами власти. Какая переписка, куда обращались? Мы не пришли с голыми руками и с пустыми словами, что вот только услышьте нас. Как и сказал Василий Васильевич, на протяжении долгого времени велась как бы плодотворная работа. Угу. И были направлены запросы в комиссии. Угу. Исполнительная власть у нас просто поставила галочку, написала ответ о том, что да, вы обратились, но мы не можем вам ничем помочь. Угу. Но опять же, как и говорил Василий Васильевич, мы сейчас не пытаемся найти крайнего, что совершенно глупо. Мы просим решать вопрос. Причем решать вопрос сообща. Нужно просто. Решить, захотеть решить да, этот решить вопрос эту проблему. Я знаю о том, что жители поселка Акрополис очень люди трудолюбивые, стараются обустроить свой быт, стараются сделать лучше дороги своими средствами, вкладывают в это финансы свои собственные, собираются деньги, делается освещение некоторых участков поселка, стараются сделать так, чтобы и транспорт туда ходил. Но этого всего недостаточно. Усилия граждан, громады должны быть объединены с усилиями власти. Тогда это даст свой результат. Ваше пожелание... Накануне больших праздников, это будет День Николая Святого, я бы хотел пожелать, чтобы Святой Николай нам послал вот то, о чем мы просим сейчас. И таким подарочком приподнесем под подушечку, когда мы проснемся утром рано. И не будет линии да, электропередач да, на домами. Будет. Вот именно. И наши люди, чтобы вздохнули от этого. А власти, я должен буду сказать э, от имени народа, не лично от себя, чтобы они внимательно относились, чтобы любили свой народ и решали по мере возможности вопросы. Пользуясь случаем... Поздравить и нашего председателя Федерации греков Крыма Николая Георгиевича с его днем. Да, он тоже Николай. Да, больших успехов. И без него, конечно, без нашего Николая трудно вопрос решается. Спасибо большое ему от всего народа, который проживает в Акрополисе и от всего греческого народа, что он делает для нас. Дмитрий Владимирович, ну вот из слов, из пожеланий Василия Васильевича я поняла, что он надеется на то, что власти станут святым Николаем и решат ту проблему и те проблемы, которые стоят перед громадой. Ваши пожелания всем крымчанам. Вы знаете, как бы да, очень хотелось бы быть услышанными и то, чтобы и святой Николай и в его лице наши органы исполнительной власти сотворили это чудо. Это небольшое чудо, но оно очень существенное для очень многих людей. И оно сможет действительно не только порадовать людей, а подарить им здоровье и счастье и им, и их детям. Я благодарю вас за участие в нашей программе. Надеюсь на то, что все проблемы, которые стоят перед громадой, будут решены. И надеюсь на то, что все усилия будут объединены. И громады, и власти, и, конечно же, Крымэнерго. Самый главный фигурант в этом вопросе. И хочу еще пожелать, чтобы, как правильно сказал Василь Васильевич, всегда власть слышала чаяние и желание народа. Спасибо вам огромное. Вам спасибо, Мария, за то, что вы есть, делаете передачи, выносите наши вопросы, которые наболевшие на большую аудиторию. Пусть народ слышит, что вопросы решаются и есть люди, которые будут их решать. Я думаю, что так оно и будет. Спасибо, крымчане, за терпение. Спасибо, крымчане, за то, что мы делаем сообща. Весь христианский мир почитает праздники Святой Варвары, Святого Савелия и Святого Николая. В Крымском этнографическом музее по традиции к Дню Святого Николая открываются выставки и конкурсы для наших деток. Христиане всего мира 17 декабря отмечают День памяти святой великомученицы Варвары. Как свидетельствует церковное предание, святая пострадала за веру в Христа в 306 году. По преданию, Варвара была очень красивой дочерью знатного и богатого диаскора из города Илеополя. Правитель города Илеополя Мартиан, тронутый красотой этой девушки, призывал ее отречься от Христа. Но Великомученица твердо стояла на своих убеждениях веры в единого Бога. Христианство на тот момент преследовалось, и все, кто верил в Иисуса, предавались смерти. Та же участь постигла и святую Варвару. В предсмертной молитве Великомученица Варвара просила Господа, чтобы Он избавил всех, кто обращается к ней за помощью от нечаянных бед, от внезапной смерти без покаяния, и послал бы им свою благодать. Согласно преданию, в ответ она услышала голос с небес, который пообещал выполнить ее просьбу. Мощи святой великомученицы Варвары в VI веке были перенесены в Константинополь, а в XII веке дочь византийского императора Алексия Камнина княжна Варвара, вступая в брак с российским князем Михаилом, привезла их в Киев, где они находятся и поныне, в кафедральном соборе святого князя Владимира. Рождение святого Савы в 1169 году было особым даром Божьим. С раннего детства святой усердно посещал церковные службы и питал особую любовь к инокам, любил пост, избегал празнословия и смеха, был приветлив и кроток. ее Сава часто читал священное писание, учась по нему при мудрости. В юношеском возрасте он не предавался развлечениям, свойственным молодости, любил размышлять о подвижнической жизни и часто молил Господа указать ему надлежащий путь к спасению. Господь услышал своего избранника и послал ему инока из Афонского пантелеймоновского монастыря, который увлек благочестивого юношу рассказами о подвижнической жизни на Святой Горе. Там святой Сава принял постриг. Господь наделил святого даром чудотворений. Многие по его молитве получали исцеление, одержимые освобождались от нечистых духов. Трудами преподобного Савы православное благочестие все более утверждалось на сербской земле. Слова о святом подвижнике распространилась по всей Сербии, Интересы сербской церкви побудили преподобного Саву отправиться в Малую Азию и ходатайствовать у греческого императора и константинопольского патриарха, которые тогда пребывали в Никее о назначении в Сербию архиепископа. Его прошение было удовлетворено с условием, что он сам возглавит сербскую церковь. В 1219 году на праздник Успения Пресвятой Богородицы Константинопольский патриарх Герман рукоположил Архимадрида Саву в сан архиепископа всей Сербии. С того времени Сербская церковь, возглавляемая епископами-греками, стала автокефальной. Святитель Сава разделил Сербию на 12 епархий. Первыми епископами стали хелендарские монахи. Скончался святитель Сава в болгарском городе Тырнове 12 января 1237 года. И там же с честью был погребен. Через год его нетленные мощи были перенесены сербским королем Владиславом на родину в Милишево. В обитель, построенную королем в Герцеговине, наследственной области преподобного Савы, от мощей святителя и даже выпустевшей его гробнице в Тырнове исцелялись многие больные. Уверенность и смелость появляются лишь у того человека, который уверен, что его любят. Я прощаюсь с вами, желаю вам мира, согласия и благополучия. Сас эвхумы, калитыхи, калийгия, китак, телеора, лифтерия, я В связи с погодными условиями проведение субботника, запланированного 15 декабря, откладывается. Дата проведения будет сообщена дополнительно. 23 декабря начинаются занятия по изучению новогреческого языка в центре родного языка, созданного Федерацией Греков Крыма на базе среднеобразовательной школы номер 7. Встречи с преподавателями и формирование возрастных групп состоится 23 декабря в 11.00 в седьмой школе. Справки по телефону 066-237-4259.